Привет, меня зовут Анастасия. 2 недели назад я обращалась в компанию «Мастир». У меня сломалась стиральная машинка. Во время стирки под барабаном начала образовываться лужа. Крышка барабана дала течь, но мастер из фирмы «Мастир» сумел устранить эту проблему в короткие сроки. Я хочу сказать спасибо за то, что есть такие мастера и такие компании, как «Мастир», готовые прийти на помощь в любой момент.